Не хочет. Там пилили уже все. По большой воде ездили. Под этой березой там еще береза лежит. Напор воды сильно там давит на тот топляк. Так. Блядь. Блядь, если течением повернет, пиздец. Пиздец, огурец тут нахуй. Роман, не до тебя сейчас мне. Что тут держит, не понимаю. Ох, блядь, течением все-таки поворачивает лодку, ёб твою мать. Вот, сука. Надо спустить как-то мне. Пиздец, блядь. Ах, сука. Хреново дело, блядь. Да поперек лодка становится. Только чуть-чуть не влезает. Вот, сука. Вот, сука. А? Как быть? Вон, вон. Так. Не вписался я, ребята. Вот, сука. Так. Не угадал я немножко.
Что ты будешь делать, а? Так. Еще один вариант. Это, блядь... Мотор держит, короче. Ну, давай. Так. Еще. Четырехтатный, блядь. Так нельзя и так нельзя. Так. Так, сейчас попробую еще. Мон. От, сука. Никак не влезает, блядь. Все держит, а. Вот, блядь. Что ты будешь делать, а? Завис, сука. До хрена не влезает. А, блядь, течень, сука. Фу, бля. Проскочили наконец-то. Пришлось попотеть, ребят. Не шутки тут. Тут пилить дофига. Обратно я проскочу, вода упадет за эти дни. Фух. Если береза так придавит, хрен выйдешь нахуй. Ман.
Ну все, а тут придется пилить. Тут нам придется пилить. Ну хотя бы так пока. Там один, второй так пилит. И друг другу, ну-ка, чешешь. Ну поращенок, давай место выле. Ходишь туда-сюда, блин. Так. Так.
пеньке на валежнике здесь сидел Тирол. Это вторая утка на этой реке. Нет, третья. В одном месте 3 штуки их было. Разрядился первый аккумулятор, отпустил собаку. Ну, как отпустил, он сам выпрыгнул. Пусть побегает. Так, тут у меня вот целое ведро всякой всячины для съемок. И сейчас попью чаек. Чаек попью. И, ребята, у меня эта пробка, которую с Алиэкспресса я покупал. Все, полетел. Опять уже стал пропускать. Термос хороший, пробки говно, блин. С термосом все нормально, тепло держит, а вот крышка, это вторая крышка уже. Короче, одним словом, там тук-ту тоже продают. О, чашку кофе сейчас бахнем и дальше в путь. Ух ты, какой грязный летишь, блин. Все уже у меня тент весь в грязи. Посиди там. Собака скучает. Ни одного бобра еще не видели. В прошлом году, когда ехали, бобров видели и спускались видели. Немножко потеплело. Ну, здесь ветра меньше на Таежной реке. Заторов хватает. Мелких заторов. Так особо крупных нету. Терпимо. Бродит. Тулан Улен Мон. Далеко не уходи. Ну вот, одну кружку я выпил. Сейчас еще второй бахнем. И в горле пересохло. За первую поездку, в общем, ребят, за первую поездку по Таежной реке на вторую избу. После зимних походов сюда я еще не заезжал. Ни пешком не приходил, ни на Буране. Буран мне уже сколько там, 2 месяца, наверное, уже. Последний раз здесь мы были, на этой реке. Вот. У нас поход сегодня будет. Энюлемон. Прошлый раз, когда я был в походе на первую избу с Айдой, жена говорит, как говорит, вы выехали, как ушли, Тулан начал лаять там, и как действительно, как говорит, плачет. И лает, и такой стон такой. Я, говорит, вышла, и такое жалобное лицо, морда у него, говорит, прям слезится глаза. Так ему хотелось с нами поехать. Айда уже совсем другая, она как бы, ну, ветрище еще есть. Айда уже, ну, привыкла, она так особо не жалеет, ушли. Если упустили, конечно, взяли, конечно же, она очень будет рада. Но с 2 собаками я весной, ну зачем, наверное, думаю, не стоит. Айда, в принципе, возле меня, а Тулан далеко тоже
Не знаю, как себя будет вести. И мы особо в тайгу не будем сегодня и завтра залезать. Не залезем в тайгу. Просто будет такой поход, быт у избы и уборка территории, самое главное. Я взял спиннинг, попробую поймать щуку, если получится. Первая рыбалка будет сегодня. Сегодня и завтра, может. Одним словом, все увидим, что будет. Комар залетел, блин, в кружку. Следов медведей, ни лосей я пока не видел. Нигде переходов никаких не было. Только выдры в 2 местах видел следы. И больше ничего. Зверей почему-то нету пока. Возле Алексеевки только один медведь шастает и все. Таких слухов нету, что вот много медведей. И еще один знакомый Кузьмич, если не обманул. Он такой обманщик тоже. Но он сказал, что съездили на избу и там, говорит, видели медведицу с одним медвежонком. Медвежонок, говорит, ну, один был там у нее. Вот. Ладно, допиваю кофе и поедем дальше. Эй! Не оставлю. Да, лок. Локенмон. Лок. Лок течесе. Лок. Лок. Sömuna. Все. Тут. Тормоз. Там стой. Братишка. Вот так вот. Все. Пойдем дальше. Как говорится. Повторяется прошлогодняя картина. Мотор опять заглох. Пипец. Обороты опять не берет. Я вроде пошел. Я уж испугался, блин, опять. Как осенью мучался с этим мотором. Не едет нормально. Я не знаю, почему заглох он так. Несколько штук. Лок, все. Лок. Айда, лок, тула, лок. Все, лок, мана, лок. Не тормози. Не тормози.
Бобровая тропинка. В прошлом году я показывал, там озеро. И с озера, которое выходит, вот, старая тропа, они еще тут, оказывается, никуда не ушли. Вон, и там еще спуск на второй будет. Так что, бери не хочу, вон они. Если есть желание охотиться на бобра, капканы там поставил, и он сразу попадет, без проблем. И тут, наверное, еще второй спуск должен быть. Где-то вот тут в прошлом году был. Вон он. Да. Вот. Вот второй спуск. Ихний. Вон. Тропинка вторая. То сейчас уже они ходили. Следы вообще свежие. Будем знать в будущем очень, охотиться на них или просто вот как-то не привык на них охотиться, и какого-то интереса вообще у меня нету на них охотиться. Что-то с моторкой снова случилось. Что-то нехорошо работает. Да, на что-то опять карбюратор попал. Так. Очередное препятствие для нас. Испытание. Ой, блин. Вон. Так. Как же быть? А? Вон. Так, вот тут надо пилить. Вот тут надо пилить. Oye, vale, man. Ole. Mon. Огна кольме tänne. Ой, блин, грязными лапами туда-сюда ходит. Тулан достал. Ой, блин. Такой пиловочник, блин. Ох. Вон кого-то лает. Ну, пониже там бобры следы были. Так, пока хватит тут. Сейчас проскочим на обратном пути.
Если что, снова будем пилить. Фу, блин, моторка нормально не хочет работать. Где он? Локса! Блин. Давай, лок. Локса, со. Молодец. Cuida. Кого ты лаял тут?